Добрый день. Все живы, слава Богу. Очень хороший вообще фестиваль. Спасибо организаторам этому залу. Здесь вообще потрясающий звук. Спасибо звукооператору отдельно. Вот такой раздрайв внутри, что петь. Хочется спеть одну такую полушуточную, а вторую посерьезнее. Эта песенка написана несколько лет назад и имеет такую историю некоторую. Когда я ее спела первый раз, у меня друзья говорят: «Таня, почему у тебя 3 куплета, почему у тебя вот не 4, там должен быть баланс?» Такие есть твари громкие, есть твари тихие. То есть вот тихие твари должны быть тоже 2. И я приехала домой, дописала этот 4-й куплет. И потом человек на следующий день, вот его укусил этот клещ. В общем, песня называется «Комар». Сейчас, кстати, вот у нас один комар вчера летал, а так комаров-то нет, слава Богу. Пищит комар над моей головой, он хочет свежайшей кровинки и спит. Было бы ты тихим, то был бы живой. Укус слишком личное, чтобы допустить. Зелена трава мурава, как прекрасен долгий мой путь. Не прихлопни я комара, не дал бы он мне отдохнуть. Блудин, слепень над моей головой, он глух, он слеп, но знает, где цель. Было бы ты тихим, летал над травой, и был бы ты жив, и был бы ты цел. Летом лучший день ото дня, что-то затянулся мой путь. Не прихлопни, дурня, слепня, не дал бы он мне отдохнуть. И вот тишина над моей головой, но вдруг ниоткуда вонзается боль. Машка целый рой. Теперь как бы мне остаться живой? Бледная трава мурава, как прекрасен долгий мой путь. Громкая затварь не беда, вот тихая вся тварь — это жуть. Вот лес позади, и никто не жужжит, но дома опять не придется тужить, поскольку из леса принес эту вещь с волшебным названием иксодовый клещ. Клещ растет не сказки сказать, в пинце не видать головы, наполняет кровью свой зад. Ну а ты вини, бледная трава, лебеда, что-то затянулся мой путь. Громкая вся тварь не беда, вот тихая вся тварь.